следим за моей ЛПшкой Викой. И надо быстренько убраться в маленький рост. И кажется, мне нужно стать маленькой. Так, убираем все аксессуары. Так. Блин, не убирается. Ну ладно. Делаем все белый. И одеваем все белое. Для того, чтобы она меня не заметила. Потому что у нее дом белый. Все, побежали. А еще мне понадобится пакетик. Так, чтобы к ней заходить. Так, пока она там танцует, я могу к ней забежать в дом. Так, мне нужно сделать это вроде с этой стороны. Так. Теперь побежали. И от нее бегаем от нее. Так, спрятались. Так, ложимся. Нет, не ложимся. Ой. Я думала, это она. Блин, на втором этаже так нельзя делать. Здесь вот. Здесь тоже. Так что он здесь делает? Это моя ЛПшка Вика. Полетаем на ракете. Так. И мы сбегаем. Надеюсь, она в магазин не пойдет. Она там танцует. Вот. Она, походу, в магазин идет. Ну, потому что она мне вот здесь вот в комментах писала, я пойду в магазин. Блин, вот она за компьютером что-то делает. Прячемся вот здесь. Надеюсь, нормально будет. Что она там делает? Так, пойду на улицу, выйду, посмотрю. Я устала. Ой, я произошло. Блин, че убираться? Это мелочь. Ходит что-то по кругу. Сует около двери. Она что, кого-то ждет? У нее гости? Что он там в руки взял? У нее багет в руке? На спине. Что у нее тут? Я, конечно, не знаю, что у нее там намечается. Но что-то намечается. Так, танцует что-то. Так. А у нее гаража нету, блин. Алло, как я выходить буду? Что она в дверь делает? Она что, молится Богу? Ладно, ну а на этом все. Всем пока-пока. Спасибо за внимание.